Привет, друзья, с вами Илья, и сегодня у нас обзор по посудомоечной машине Zanussi, модель ZDT5152. Подошла у нас она в ремонт со странной проблемой, она то работает, то не работает, и сейчас в конце концов она у нас встала, и при включении она иногда наливает воду, и такой низкий такой звук, еле-еле слышный. Вот. И сейчас мы посмотрим, что с ней случилось. Включим ее, посмотрим, как у нас что делает, что не делает. И, соответственно, сегодня найдем причину, отремонтируем и сделаем эту посудомойку. В принципе, все. Поехали. Она у нас подключена к воде, вот, к канализации. Все, мы ее запускаем и проверяем, смотрим. Ставим мы на био и запускаем. Вот слышно такой звук, как чуть-чуть вибрационный. Слышно звук такой. И все, больше ничего не происходит. Видно, что здесь у хозяев мышки были. Да? Мыши-вредители. Процесс гудения продолжался уже минуту. Я думаю, смысла нету насиловать эту посудомойку. Больно жалко ее. Вот. Сейчас что я буду делать? Сейчас я ее выключаю. И мы будем скидывать стеночки, смотреть. Вот правую сторону мы вытащили, сняли стеночку. У нас здесь видно циркуляционный насос. Вот он. Видно у нас конденсатор. Если чуть туда подальше посмотреть, там у нас идет такой трубообразный нагревательный элемент. Именно проточный нагревательный элемент, если быть точным. Но нам нужна нижняя часть. Здесь снимается вот этой посудомойки поддон. И вся силовая часть, именно всей периферии, находится у нас внизу. Сейчас я покажу, как снимать поддон. Для этого нам нужно посудомойку чуть-чуть поставить под небольшой угол. Вот по такой мне вполне хватает. Видите, да? И у нас есть доступ к поддону. Вот он, поддон. И вот она панелька, которая снимается. Так, сейчас вытаскиваю я вот эту панельку. Вот эту. Для начала у нас здесь 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Этим мы уже открутили. И она у нас снимается. Язычок вот этой стенки мы чуть сейчас в сторону ее отведем. Он не будет нам мешать. Вот. И вот это у нас панелька снимется. И последовательно мы сейчас снимем сам поддон. Вот это тут. Да, вот это вот, кстати, шпилька. Это регулировка ножки. То есть по высоте. То есть она крутится. И ножка у нас выходит ниже или выше. Именно при установке, скажем так. Потому что эти ножки, они у нас регулируются здесь, а до той ножки не дотянуться. Чтобы именно правильно регулировать, это есть такое вот приспособление, скажем так. И теперь снимаем вот эту планочку. Вот она. Вот она у нас вся периферия, в принципе, здесь все видно. Вот здесь вот у нас идет, соответственно, помпа. Вот там присостав. То есть вся периферия у нас здесь, в принципе, открыта. Вот. Сейчас что я сделаю? Сейчас я в любом случае уберу этот поддон. Поддон, чтобы нам убрать, нам нужно подвыкрутить чуть-чуть ножки. Подвыкрутить. Не надо до конца, мы их только подвыкручиваем. Далее достаем. Снимаем вот этот штифтик, который есть. Вот он. Он на себя достается. Вот он. Видно, да? И там колесико, которое он крутит. Тоже в сторону его убираем. Здесь у нас есть крепления. Вот они. Видите, да? Вот они. То есть мы их нажимаем. И поддон у нас уходит на себя. Вот он. Видите? С этой стороны у нас она идет в паз.
Я не знаю, видно, нет. Вот здесь вот она уходит, то есть она просто поднимается вверх. А здесь еще одно крепление. Вот здесь вот такое же, как сверху. Сейчас мы его вытащим. Вот он. И она у нас вытаскивается на себя. Сейчас, секундочку. Вот. Вот, она вытаскивается на себя. Потому что вот здесь вот она входит. Ну, блин, такая грязища, конечно. У нас слышна, как шумит помпа, но помпа не сливает. Я предполагаю, что у нас может быть проблема в помпе. Помпа у нас находится вот здесь. Вот она. И мы сейчас первым делом будем смотреть сливную систему. Вот. Будем смотреть, потому что слышно гудение, а процессы не запускаются никакие. Это естественно, что первым делом при работе посудомоечной машины сразу включается у нас помпа. Вот. Сейчас я ее буду снимать и смотреть. Может быть, что-то с крыльчаткой у нас. Ну, в любом случае, потому что на обмотку напряжение подается, слышно, как она гудит. Я могу только предполагать сейчас. Давайте начнем с помпы. Друзья, первым делом я снимаю сразу хомут с наливного шланга. Вот он, со сливного шланга. Вот, и убираю верхнюю точку с этот сливной шланг. Вот, освобождаю ее. Освобождаю ее. И сразу же снимаю сам сливной шланг. Я снимаю, рычаг делаю через руку. То есть я ставлю и непосредственно снимаю саму резинку. Не облокачиваю отвертку ни на насос, ни на что, чтобы ничего не отломить. Это очень важный момент. Так, у нас может быть в посудомойке чуть-чуть воды. Я сейчас сюда поставлю небольшой тазик, чтобы у нас вода не полилась. Далее снимаем хомут, который находится вот здесь вот. Друзья, я делаю сам же осмотр вместе с вами. Я не знаю, что с этой посудомойкой. Мне также интересно, как и вам. Так. Так. Снимаем провода с посудомойки. Вот здесь вот они находятся. Проводку сразу скидываем фишки. И еще такой маленький момент. Вам здесь не видно. С этой стороны вот крепления. Там есть небольшие такие крепления. Их мы отгибаем отверточкой, чтобы она вышла. Здесь не совсем видно будет. Показать вам очень сложно. Но я сейчас ее сниму. О, все, снял я крепление. Я сейчас вам покажу. Друзья, мы сейчас разыграем 2 пары очков. Это у нас комментарий с прошлого видео. Выберем 2 участников. Так, выбирать будем комментарий это рандомным образом с помощью ультрагенератора, такой программки. Так, ставим адрес видео и генерируем первый комментарий. Так, первый у нас участник это Алексей Чернота. Вот, вы комментарий довольно-таки большой. Это поздравляю. Это как его, напиши мне, куда отправить тебе первые очки. Так, второй сразу комментарий генерируем. Так, победитель у нас Василий Байраков. Василий Бараков, вот в комментарии тебе тоже еще одни очки вторые. Напиши мне, куда тебе их отправить. Друзья, дорога оплачена, вам их только получить. В принципе, все. Пишите ваши комментарии. В следующем обзоре мы разыграем вот такую замечательную устройство для крепления плат. Друзья, видите, да? Здесь смотрите, какая-то в насосе в сливном у нас находится. Я сейчас на стол его положу. Здесь запах вонючего, видать, постояла она. Очень сильно пахнет. Это же рыба, что ли, какая-то. Я не могу понять. Видно, да, как она забита? Вот он. Я не знаю, что такое. Вонище, конечно, жесть. Вонище, жесть, господа. Вот он. Фу, какая гадость. Маленькая какая-то штука. Видать, что-то испортилось здесь. Я как понимаю, что-то
Я не понимаю, что такое, друзья. Я не понимаю. Вот у нас была забита сама крыльчатка, да? Вон она, кстати, там еще что-то внутри есть. И, соответственно, она у нас не могла из этого слить воду. Блин, это жесть какая вонища. Ох, блин. Это жесть. Блин, вообще жесть. Как воняет. Ну, это используется, конечно, пища. Я не могу что-то вытащить это. Ну-ка, через... Вон. О! О, какой здесь сверсток. Ох, грязь-то какой-то. Видно, да? Это пакет у нас. Я только не могу понять одного. Каким образом вот это все попало через сетку? Там ведь сетка стоит. Там ведь стоит сетка. Видно, что здесь стоит сетка. Кстати, грязь до сих пор здесь какая-то. Видно, что здесь стоит сеточка. Я не могу понять, каким образом через этот стакан, вот через этот, пролетела грязь. Пролетела грязь. Я не знаю даже, каким образом. Единственное, что у меня в голову приходит, может быть, они без него. Ну, это какая-то ерунда. Так, насос, в принципе, рабочий. Работает он тихо. Ничего не сгорело, крыльчатка не качается. То есть, в целом, в принципе, какие-то вносы, это замену насоса делать не буду. Сейчас я соберу, я посмотрю. Единственный у меня вопрос, каким образом попалась эта грязь. Может быть, без ситечка они стирали или без стакана, я не знаю. То есть, это именно к вопросу, наверное, хозяевам посудомойки. Вот, я в любом случае их задам. Друзья, все, собирать сейчас посудомойку, сборку я вам не буду показывать. Вот, и мы еще запустим, проверим. Друзья, вот они, эти язычки, которые я показывал. Я там нажимал на них, чтобы она вышла. Вот. Бывает очень часто, вот эту пластинку просто ломает, когда достают, потому что она стоит неустойчиво. Это именно крепление самой помпы. И вот эти крепления я до отверточкой нажимал, чтобы она вышла. Вот. Не сломайте, если будете разбирать. Часто ломаю. Все собрал, запускаем ее. У нас сразу стала сливаться вода, остаток, который был. Все, заливаться вода стала, друзья. Сразу стала заливаться вода. Слышно, как включилась циркуляционная помпа. Именно та, которая гоняет по большому кругу воды. Слышно, да, как она стала бить у нас. Именно включились вот эти брызговики, которые раскидывают воду. И сейчас мы будем ждать, как она у нас нагреет воду. Друзья, все, прогрелась она замечательно. Она горячая уже. Пожалуйста, 42 градуса. Вот я поставил на 50 ее, но она еще до 50 не прогрела. Ну, относительно все работает у нас замечательно. Друзья, в принципе, все. Посудомойку машину отремонтировали. Она сейчас уже стирает. Температура хорошая, процесс нормальный. Она уже один раз слила воду. И, соответственно, она уже перешла в следующий этап. Друзья, да, будут обзоры, естественно, по посудомойкам. Да, тема довольно-таки интересная, очень много пишите, и буду для вас тоже снимать какие-то обзоры. Если интересно, то пишите, какие обзоры именно, чего вы хотите видеть именно в ремонте, какие у вас посудомойки, какие вы хотели видеть обзоры. Дальше, что могу еще сказать, в принципе, наверное, все. Друзья, кому понравилось, палец вверх, подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить следующий обзор. На сегодня, в принципе, все. Всем пока-пока.